Mums liekas, ka mēs zinām visus savus ceļus, mēs esam tie, kas nosakam šos ceļus. Нам кажется, что мы знаем все свои пути, что мы сами владеем этими путями, сами идём этими путями. Bet tas kungs ir tas, kas svēr šos mūsu sirdi un šos ceļus tāpatās. Но Господь взвешивает наши сердца и указывает наши пути. Un man sanāca, es jau kaut lietas stāstīju Liepājā, es biju šī evangelizācija. Oskar уже в Лепе рассказывал, у него была евангелизация. Две недели прошли. Mēs biju pie viena cilvēka iebraucis. И он заехал к одному человеку. Un šis cilvēks man bija parādā. Этот человек ему был должен. Nebija maza summa. Nu, была сумма немалая. Un es viņam nodevu koku materiālus. Un pradal ему дерево. Un bija pagājis pusgads. Прошел полгода. Un es dzirdēju, ka viņam iet likvidācija. И он слышал, что его ликвидируют. To uzņēmu. Но это его бизнес. Un es braucu tur garām tieši tai vietai. Ne, он приезжал мимо этого места. Un sirdī saka, nu iebraucu iekšā, tur parunājies ar viņu. А внутри говорит, зайди к нему, поговори с ним. Es iebraucu iekšā pie tā cilvēka. Tur. Он заехал к нему. Viņš tur sēž savā tajā kabinetā. Он сидит в своем кабинете. Un mēs tur sākam runāties. Они начали разговаривать. Un es viņam prasu, kā tev tur, nu, kā tu varēsi samaksāt, norēķināties ar mani. Nu, он спрашивает, когда ты сможешь заплатить, рассчитаться со мной. Pašam ir vajadzības visāds. У него самого всякие нужды. Viņš sāk stāstīt. И он начал рассказывать. Viņam tur milzīgs, liels, kā teikt, ir, ir nodokļu parāds valstī. У него большой налоговый долг. Tur ir, nu, tūkstošiem, tūkstošiem. Tisīčiem. Un es tā klausos, viņa es saprotu to, ja tas ir uzņēmums, jo šīs likvidācijas, es tur neko nevarēšu dabūt pirmā dabūs valsts. Nu, он думает, если ликвидируется это, этот бизнес, он должен государству больше, и Оскар ничего от него не получит. Un šis cilvēks tur tā sēž tā mierīgi, un viņš saka, viņam esot uzlikt lāsti. И этот человек сидит так спокойно и говорит, его прокляли. Un es tā sāku sirdi, viņam tieši kaut kas zvan. Ему как раз кто-то звонит. Viņš tā saka, labi ir, zin kā man no tā, tā kā jau. Un gāt, nu, ladna. Bet es tur palieku vēl stāvam, man sirdī sāka pa tiem lāstiem. Es gribu viņu parunāt. Но Оскар еще стоит, и в сердце говорит, что надо с ним поговорить. Mēs tur sākam runāt. Они начали разговаривать. Es redzēju, tie kabinetā bija iekšā visādi šie pasaulīgie tie tēli, kas ir piramīdes, acis. Он смотрит в кабинете всякие, ну, как сувенирчики. Глаза, пирамиды, ну... Bet tie ir elki. А это... Идолы. Идолы. Tie ir elki. Идолы. Kas uz viņu uznāk šie lāsti virsū. Которые накладывают на него эти проклятия. Un mēs sākām runāt, es viņam sāku teikt, ka Kristus ir nomirs par mums, par tevi. И он начал рассказывать, что Христос умер за них. Viņš ir paņems no Kristos lāsts. И что он может снять эти проклятия. Viņš saka, jā, es jau tā kā zinu, nu, to stāstīt. А он говорит, да, я этот рассказ уже знаю. Mēs viņam sāku liecināt par savu dzīvi, ka Dievs man arī pieskārās izmainīt. И Оскар начал рассказывать, свидетельствовать о своей жизни, как его жизнь поменялась, и как его поменял Бог. Es liecināju par Egīlu. Он свидетельствовал Egīli. Galvenais, tajā kabinetā vēl bija otrā pusē vēl viena tāda siena, bija tur bija arī grāmatved, laikam, sekretārši. В кабинете еще одна стена, и за стеной там секретарши или бухгалтерши. Kad es sāku runāt, viņa iznāca ārā. Когда Оскар начал разговаривать, рассказывать, она вышла. Un viņai vīram arī ir kaut kāds šī multiskrēlās, skrēlās. И ее муж тоже болен. Es arī sāku sliecināt par Egīlu mammu. И Оскар начал рассказывать Арии, и что она исцелена, и что Бог может сделать всякие чудеса. Dievs var darīt šos brīnumus, Dievs var paņemt no šos lāstus. Что Бог может делать эти чудеса, что Бог может снять эти проклятия. Es viņam teicu, tu savā dzīvē šos lāstus, tam visām lietām, tu sev, nu,
Я уже рассказывал, с этими всеми вещами ты пускаешь дьявола и сам накладываешь на себя эти проклятия. И он рассказывал, он ездил к всяким знахарям и... Но Оскар говорил, что Богу это не нравится. Что мы сами создаем свои пути, сами идем этими путями. И не можем понять, почему у нас что-то не получается, почему что-то не происходит. Мы сами определяем свои пути. Мы не ищем желания Бога. Но у них закончился этот разговор. И Оскар ему говорит себе, что-то надо менять в своей жизни, если ты хочешь видеть какое-то процветание в своей жизни. И Оскар сказал, я буду молиться за тебя. Но так и закончился этот разговор, и Оскар молится за него. На прошлой неделе он съездил к нему. Приходит смс-ка. Он пересчитал все деньги ему. Слава там кунгам. Я не знаю, как мне там было ябрауц. Но Девс и тас, кас, ну, спакарто мус тос цельс. Бог это тот, который творит наши пути. Ка я не излиец саву муту, но я с ним лиецинаю пар Кристу. Оскар не закрыл свой рот, он свидетельствовал о Христосе ему. Ему, наверное, надо было слышать это. Неизвестно, как обстоятельства сложились и как он добыл эти деньги. Ну, этот суд с государством об этих долгах, государственных налогах еще происходит, еще идет. Слава Деву. Слава Деву. Я не знаю, когда Деву прикасается человек сердце. Когда Бог прикасается сердце человека. И если свидетельствует об этом кому-то, что Бог заботится о нас, чтобы мы что-то не потеряли, чтобы мы ходили в Его благословении, чтобы мы не делали свои пути по-своему все, чтобы мы свидетельствовали людям. Он мог обидеться и стукнуть дверью и уйти. Какое дело ему до этого человека и зачем ему свидетельствовать? Все-таки он же тоже бизнесмен. Что ему там рассказывать буду? Но Бог что-то приготовил, чтобы мы отнесли людям эту благую весть. Так и говорится в притчах, но Господь взвешивает сердца. И третья пантия, там говорит, «Ун там кунгам лабак патик, я кац ко дара ко лабу, ун тайснигу». И в третьем стихе сказано, соблюдение правды и правосудие более угодно Господу, нежели жертва. Богу лучше нравится, если мы кому-то что-то делаем хорошее. А не когда мы только приносим жертву, будто хотели бы подкупить. Этим мы это благословение не... Эта жертва нужна.
чтобы мы прорвались в своей жизни. Izrauties uz citiem līmeņiem. Чтобы мы пошли на другие уровни. Lai mēs nepieķerties varu tikai tam līmenim, kas mums ir, ka mums ir labi. Чтобы мы не остались только на этом уровне, который у нас есть, вот нам tur, хорошо tur, и все. Tur nopelns savus tos, nezinu, tur 500 eiro, un tev liekas viss ir labi. Ты, может, получаешь свои 500 евро, и все кажется, все хорошо. Bet tu vari iet tālāk. Но ты можешь продвигаться дальше. Var lūgt Dievam pienes šos upurs, lai viņš tev kaut kas dzīvē pavarās, kaut kas lielāks, kaut kas notiek tavu dzīvē. Nu. Ты можешь принести Богу жертву, чтобы в твоей жизни открылось что-то новое, что-то больше. Jo Dievs skatās uz mūsu sirdi. Бог смотрит на наши сердца. Jo Dievam patīk, ka tu patīk, ja viņš saka, tam kungam labāk patīk, ja kas dara ko labu un taisnīgu. Соблюдение правды и правосудия более угодно Господу. Nu jā, un tu otrā tulkumā man viņa tur vakar patulko ir teicis, kas dara pareizi un taisnīgi. Pareizi un taisnīgi. В другом переводе написано, что нравится Богу тот, кто делает, как ты говоришь? Pareizi. Правильно и un? Un taisnīgi. Un taisnīgi, spravidlīva. Un tur tālāk bija teiks, un tas dod tam kungam vairāk prieka kā upuris. Tas sagādīja man prieku. И это радует Бога больше, чем жертва. Tas sagādā kungam prieku. Это доставляет Богу радость. Gan arī šis upuris. И это жертва. Ja tu piepildi to pirmo daļu, ka tu esi taisnīgs, ka tu esi taisnīgs un pareizs. Pareiz. Ka tu esi taisnīgs un pareizs tā kungam priekšā. Nevis cilvēku priekšā mēs varam tur būt perfekti jau kādā momentā. Bet ka mēs Dievu priekšā gribam būt taisnīgi. Ja jau tās... nravica, если мы перед Богом справедливы и правильные. Nu jā, Dievu priekšā. Mēs pienesam šos upurus. И приношение жертвы перед Богом. Savu dzīvi. Savu žižu. Pagā. Savu dzīvi. Es nedzirdēju pirmā daļa, ko teicu. Savu dzīvi, kā pienest upuri tam kungam. Принести в жертву свою жизнь. Tas arī ir kā upurs. Это тоже жертва. Ka mēs rīkojamies un to ieņemam savā dzīvē un to pilda. Что мы делаем это своей жизни. Un kā tas ir darīt? Un как это делать? Kā Bībelē teic? Как в Библии сказано? Tu atdali savu desmito tiesu no, tā, no saviem ienākumiem. Ты приносишь свои десятины. Tāpat es to atdali arī šos upurus. Также ты приносишь и эти жертвы. Un Dievs ir tas, kas redz to. И Бог это тот, который видит все это. Viņš redz to mūsu sirdis. Он видит эти наши сердца. Tā kā te teikts, ikvienam cilvēkam savu ceļu šķiet taisni. Mums liekas, ka mēs esam pareizi. Ko tu to izlasi? Otrajā pantiņā, kā teikts. Всякий путь человека прям в глазах его. Mums varbūt liekas, ka mēs pareizi, mēs darām visu. Нам кажется, что мы все делаем правильно, bet все kungs, происходит tas, правильно. Bet tas kungs ir tas, kas svēr mūsu sirdis. Viņš skatās uz mūsu sirdīm. А Господь тот, кто взвешивает наши сердца. Kā mēs atdalām šo piekšu Dievu mīlestībā, šo desmito tiesu? Как мы приносим эти десятины? Un tāpat ir šos upurs. И эти жертвы. Un tas ir, ka tu dari labu. Ne, kam tu dari labu? И это то, что ты делаешь хорошо, но кому ты делаешь хорошо? Tu Dievam to pienes dar labu. Ты хорошо делаешь, что Богу это приносишь. Un tas arī tāpat dzīvē būs par svētību. И это также отзовется в твоей жизни, принесет тебе благословение. Tas būs arī mūsu dzīve, ka mēs, kā viņš saka, tam kungam vairāk būs prieka par tevi. И также это все будет в нашей жизни, и Господь будет больше радоваться нами. Amen. Viņš tev sveitīs un ka mums veiksies visās lietās. Он будет благословлять тебя и тебе будет Viņš priecāsies вести во всех вещах. Ka mēs varam atdalīt tam kungam. Что мы можем принести Богу. Un pienest šos upurs un šīs desmitās. И принести эти жертвы и десятины. Tu vari sagatavot savu šo upuri. Приготовьте свои жертвы. Ko tu gribi pienest tam kungam? Ko tu gribi pienest tam kungam? Что ты хочешь принести Богу? Аллилуйя. Varbūt tev ir pa desmitās tiesas. Даже если есть десятины. Man arī ir desmitās tiesas. Оскар тоже есть десятины.